Essa é a crença. Eu fui lá em Portugal, eu tive um trabalho, eu tenho
И, наконец, я предлагаю свою пранаму всем собравшимся вайшнавам и вайшнаве. By the causes mercy given today we are beginning our Dhamada Vratatmiya study. По беспричинной милости Шигуру Ранги, сегодня мы начинаем нашу Dhamada Vratatmiya Seva. Today is the disciplined day of Sri Murari. Сегодня день ухода Шри Мурари Гупты. And today is in so good Shari Rastakunika. Today when Sri Krishna played his flute at Bhagavad and called all the Braja Gopis to the first Rasa Nima. И также сегодня день Шаридея Раса Нима, когда на Ванши Вайсе Кришна позвал своего флейта и позвал это Раса Нима. And especially this day is very important for us because it is the divine disappearance day of our Param Gurudev. И особенно сегодняшний день очень важен для нас, потому что это день божественного ухода нашего Парама Гурудева Шрилы Бхакти Прагьяны Кешава Госвами Махараджа. By his causeless mercy, he disappears on this day, so that every year the first thing that we do in Kartik Parikrama is remember Guru Tattva and his divine glories. And in this way, invoke and pray for his mercy that he will bless us, that our program will be successful. По своей беспричинной милости он ушел именно в этот день, первый день Картики, с тем, чтобы в самый первый день Картики, в начале нашей парикрамы, мы памятовали Гуру Таттву, и таким образом у нас благословляет на успешную парикраму. So our Param Gurudev was born in what is now present day, what was East Bengal, now Bangladesh. Наш Param Gurudev был рожден в месте, которое сейчас называется Бангладеш, тогда это был Восточный Бенгал. In a very aristocratic and wealthy zamindari, that is a landlord's family. Аристократичной и обеспеченной семье заминдари, то есть землевладельцев. In 1898. В 1898 году. His father's name was Sriyut Sarachandra Guhatagupta. Его отца звали Sriyut Sarachandra Guhatagupta. And his mother's name was Srimati Bhuvana Mohini Devi. А его мать звали Srimati Bhuvana Mohini Devi. So there are many great scientists, literati, politicians, government ministers in this Guhatakurta dynasty. В этой династии Guhatakurta очень много именитых политиков, литераторов, других известных личностей. Param Gurudev's father was very learned and very generous. Отец Param Gurudeva был очень образованным и очень щедрым. He was very brave, and he never became angry. Он был очень серьезным и никогда ни на кого не сердился. All respected him. И все его очень уважали. But most of all, he was a great Vaishnava. Но особенно он был великим Вайшнавом. He had received Diksha in the line of Advaita Acharya. Он получил Дикшу в линии Advaita Acharya. At that time there was a very famous Vaishnava. His name was Vijay Krishna Goswami. В то время был очень известный Вайшнав по имени Виджай Кришна Госвами. Before becoming a Vaishnava, he was already famous. Vijay Krishna Goswami was already famous as a great Siddha Yogi. Этот Виджай Кришна Госвами, до того как он стал Вайшнавом, он уже был очень известен как Сиддха Йоги. And then when he became a Gaudiya Vaishnava, then he was the even more, much more glorious. И затем, когда он стал Гаудия Вайшнавом, он стал еще более известным. And he preached so much because general people are very much attracted to the Siddha Yogis. So being attracted to him and he made them into Vaishnavas. Он очень много проповедовал, так как он был Сиддха Йоги,
father's Richard Murthy, Jai Krishna Swami, in Advaita Vat. И в Адвайта Вате есть божество Дикша Гуру, отца Дхармы Дева, как раз того Виджая Кришна Госвами. Возможно, некоторые из вас видели его. So when our Dharma Dev was born, he was very effulgent. Когда наш Дхармы Дев родился, он был очень сияющим. His father gave him the name Shailendranath. Его отец назвал его Шайлендранат. But the general people, they used to call him Jonah. Но обычно люди называли его Джона. Which means a glow-worm. Это означает? Glow-worm. There's one type of insect that glows in the dark. Светлячок, да? So because he was so bright and so effulgent when he was a baby, they called him Jonah, glow-worm. И так они его называли Джона Светлячок, потому что он был очень сияющим таким светлым малышом. So, when he was a small baby, his mother gave him the oil massage and then placed him out in the morning sun to dry for the oil. Однажды, когда он был маленьким, его мама массажировала его маслом и поместила его на солнце, чтобы он загорал. Then she went to do her housework. И она отправилась заниматься домашними обязанностями. And at that time, one huge eagle flew down and picked him up and flew away. И в это время какой-то гигантский орел прилетел и подхватил его и улетел с ним. And everyone in the household was becoming hysterical. И все просто впали в истерику, в шок. His mother was having a heart attack. У его мамы был сердечный приступ. И все просто бежали за этим орлом, думая, куда же он полетит. So, there was a lake. И там было озеро. И в озере плавали деревья, бревна, подобные, как плоты. And for some unknown reason, the eagle just flew down, landed on one of them, and put the baby there, and it flew. И в какой-то момент орел по непонятной нам причине просто приземлился и положил ребенка на одну из этих бревен и улетел. And he was just smiling and floating in the water. И малыш вот так просто улыбался и плыл в этой лодочке. So then the villagers swam and they took the baby and returned to his land. И жители деревни поплыли за ним и счастливо вернули его домой. So his mother was very, very attached to him. Его мама была очень-очень к нему привязана. With every coming day. И все больше привязана, с каждым днем все больше и больше. When he went to school. Когда он пошел в школу. Now, his nickname was Jonah, but they were calling him Vinod Bihari. Его, таким прозвищем было Джона, но его называли Vinod Bihari. And he was studying at school, and one day in the evening, he came back from school quite late. Он учился в школе, но однажды он пришел домой со школы очень поздно. So he was from a very respectable family. So in those days, children could not be independent and wander here and there in the street. Он был из очень высококлассовой аристократической семьи, и в то время дети не могли вот так вот просто шататься по улице. They had to go to school, and then they needed to come home and do their homework. То есть они должны были ходить в школу, заниматься там, потом сразу же приходить домой, делать уроки. So his mother took a stick in her hand and she was waiting at the gate of the house when he comes. She was a very strict disciplinarian. Его мама была очень строгой, и она взяла палку и поджидала его дома с палкой, думая, вот он придет, и я ему поручу. So then, when her son came back, she said, where have you been? How do you think you can become independent and running around like a street boy? И когда он вернулся, она очень сурово его встретила, сказала, где ты был, как ты смеешь вот так вот пропадать, как уличный мальчишка. He said, oh, my dear mother. Он сказал, о, моя дорогая мать. Every day you give some pocket money. Каждый день ты даешь мне немного карманных денег. And
along with my friends at school, we have organized one group to do welfare activities. И вместе с моими друзьями в школе мы организовали такой небольшой благотворительный клуб. Whenever pocket money our parents are giving us, we put it all together. Все деньги, карманные деньги, которые дают нам наши родители, мы складываем в этот фонд. And then with this, we buy some food and some medicine and some clothing and blankets for the poor people in the town. И на эти деньги мы покупаем немного еды, лекарств, одеял и необходимых вещей для бедных жителей города. So today there was one old lady who had no family members and she was struck with cholera. She was very sick. И сегодня была женщина, которая, у нее не было никакой семьи, у нее не было родных, но она была очень больна холерой. So I arranged a doctor for her and medicine and proper diet, and now she's feeling better and just now I agreed. Мы организовали для нее доктора, терапию, лекарства и продукты питания, и вот теперь, когда она чувствует себя лучше, я сразу вернулся домой. Then tears came in the eyes of Isabel. Тогда на глазах его матери выступили слезы. And the stick fell from her head. И палка просто упала из ее руки. And she embraced her son. И она обняла своего сына. And in her mind she made a vow, I will never try to chastise him again. И в уме про себя она сделала такую клятву, я никогда больше не буду тебя наказывать. Because there's no need. Потому что нет в этом никакой необходимости. It was his nature to be very well behaved and always kind and respectful to them. По своей природе он был всегда очень воспитанным, очень добрым по отношению к другим. So, when he was about 17 years old, а когда ему было около 17 лет, he had two aunts who took him to Mayapur, Navadvip, for the first time. У него было две тети, и однажды они взяли его с собой в Майяпур, в Навадвипу, в первый раз. So, his one aunt was named Saroja Vasini Devi. Одну из его тетушек звали Сароджа Васини Деви. And the other aunt was a Priyakana Devi. А другую звали Приятма Деви. So, this is 1915. Gaudiya Math does not exist yet. Это 1915 год, и Gaudiya Math еще не существует. Our Prabhupada Bhaktisiddhanta Sarathakur from 1905 to 1915 has been sitting in a hut in Mayapur chanting 1 billion names, 192 rounds of Hare Krishna Mahamantra every day for 10 years. С 1905 по 1915 год наш Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакура Прабхупада сидел под деревом в хижине и воспевал 192 круга святых имен ежедневно. Even his name is not Бхактисиддханта Сарасвати, his name is the Sri Vachavani Devi Gaitadas Brahmachari. Даже в то время его звали по-другому, его имя было Шри Вачавани Деви Гаитадас Брахмачари. But even at that time when he was doing that, just a few people came to him and were taking shelter of him. Но в то время, когда он совершал баджан, некоторые люди все равно, немного людей, приходили к нему и находили в нем прибежище. So Sri Saroj Vasini Devi and Priyatana Devi, aunts of Alpana Gurudev, were respectively our Prabhupada Bhaktisiddhanta Sarathakura's first and second female disciples. When he was in Brahmacharya. И таким образом Сароджа Васини Деви и Приятама Деви стали первыми ученицами Шрилы Бхактисиддханта Сарасвати Тхакура. So they wanted to bring their young nephew Vinod Bihari to meet their Gurudev. И так они захотели привести своего племянника Винода Бихари, чтобы он встретился с Гурудевом в Майяпуре. So he came there and he did for 7 days under the guidance of Prabhupada Bhaktisiddhanta Sarathakura, Navadvip Dham Parikrama. In a small group, listening to Prabhupada Bhaktisiddhanta Sarathakura in every place. Can you imagine? И вот так вот, на неделю под руководством Шрилы Бхактисиддханта Сарасвати Тхакура, Прабхупада, у них была парикрама по Навадвипу Дхаме. Они слушали его каждый день и о разных удивительных местах Навадвипа. So, at the end of the parikrama, then the
only a few left. И в конце парикрамы, где они стали разъезжаться, осталось только несколько человек. And Srila Prabhupada, Bhakti Siddhanta Swamikarma said, I want to establish a Gaudiya Math in each of the 9 islands of Dhamma. И тогда Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур Прабхупада сказал, я хочу установить Гаудия Мат в каждом из 9 островов Навадвипы. И тогда из Навадвипы Дхаммы мы будем проповедовать по всему миру. So then Сарожа Госвами, Деви Даси, she said, O Prabhupada, now you have only a couple of brahmacharis, hardly about enough people to offer arti, one to offer the arti and one to ring the bell. И тогда Сарожа Васини Дегидати сказал, о, Прабхупада, но сейчас у вас так мало людей, что едва хватает на то, чтобы провести арти. Один проводит арти, а другой звонит в колокольчик. Then how could you have so many temples? Even 9 temples only in Navadvipa? Как же у вас так много храмов? Как же хватит людей даже на 9 храмов в Навадвипе? So then, you know, Gauri was thinking about why Srila Prabhupada said, well, he will do it. Там же рядышком сидел Винод Бихари, и Шрила Прабхупада сказал, вот Винод Бихари все это сделает, вот этим займется. And then after some years it became true. И через несколько лет его слова исполнились. And our Param Gurudev, he used to manage the construction and the ongoing maintenance and support of all the temples in Navadvipa. И наш Param Gurudev занимался стройкой и поддержанием, управлением всеми храмами в Навадвипе. When Prabhupada Bhakti Siddhanta Swamikarma gave Diksha to Vinod Bihari, когда Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур дал Дикшу Винод Бихари, he gave him the name Vinod Bihari Das Brahmachari. Он дал ему имя Винод Бихари Дас Брахмачари. He didn't change. Он не поменял его имя. No need. Не было необходимости в этом. Because our Param Gurudev, not only in Sadhana form is Vinod, but his Siddha form is Vinod Maji. В этом не было необходимости, потому что не только в Sadhana форме у нашего Param Gurudeva имя Vinod Bihari, но еще и он Vinod Maji. Prabhupada Bhakti Siddhanta Swamikarma gave him the Gaura Mantra, Gaura Gayatri, Gopala Mantra, Gaura Gayatri. И тогда же во время дикши Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур дал Param Gurudeva Гора Мандру, Гора Гаятри, Гопал Мандру и Кама Гаятри. И когда процесс инициации завершился, Шрила Прабхупада сказал, есть ли у тебя какие-то вопросы? So, Vinod Bihari said, О, Gurudev, are you going to give me Guru Mantra and Guru Gayatri? Oh, will I have to receive this from someone else? И тогда Vinod Bihari сказал, О, Gurudev, а вы дадите мне Guru Mantra и Guru Gayatri, или мне нужно получить то, как будто другого? Then Prabhupada Bhaktisiddhanta Swamikarma smiled and he came to me. И тогда Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур улыбнулся, и он очень обрадовался. He gave, this was the first person ever to whom he gave Guru Mantra and Guru Gayatri. And after that day, then he gave to all his disciples. И это был первый раз. Param Gurudev was the first. И наш, таким образом наш Param Gurudev стал первым человеком, которому Бхактисиддханта Сарасвати Такур дал Guru Mantra и Guru Gayatri. И потом уже только с этого момента он всем остальным тоже стал давать Guru Mantra и Guru Gayatri. By this pastime, our Param Gurudev has shown that from the very beginning he would understand the essence of spiritual life. Этим примером наш Param Gurudev иллюстрирует, что с самого начала он осознал суть духовной жизни. That is, that Guru Nishtha is the backbone, the spine of bhakti. И это все заключается в том, что Guru Nishtha — это позвоночник бхакти. If your spine is healthy, you can run and jump. Если ваш позвоночник здоров, вы можете бегать и прыгать. But if there's a small injury to your spine, you become paralyzed and can't move. Но если даже какая-то капелька, что-то не так с вашим позвоночником, то вы уже можете лежать парализованным.
very firm, unflinching confidence and faith in the words, in the teachings, in the instructions of their spiritual master, then they can run very quickly on the path of bhakti, even with their eyes closed, they will not slip, they will not fall. И таким же образом, если у кого-то есть очень твердая, крепкая вера, непоколебимая слова учения и представления своего духовного учителя, они могут просто разогнаться очень быстро, бежать по пути бхакти и даже закрыть глаза, они не упадут и не оступятся. Но если у кого-то есть хотя бы небольшое сомнение в Гурудеве или в учении Гуру Парампары, то это, ну, казалось бы, какой-то небольшой ущерб, он уже оставит человека парализованным, он просто не сможет продвигаться ни на шаг в духовной жизни. So we see that our Parampara Gurudev took his life in his hands and offered everything to Prabhupada Bhakti Sarasvati Thakur's service. И мы видим, что наш Парампара Гурудев просто взял свою жизнь в свои руки и полностью предложил ее своему Гурудеву Шриле Бхактисиддханте Сарасвати Такуру на это служение. So still in 1915, when he was 17 years old. Еще в 1915 году, когда ему было 17 лет, he went with his two aunts and also with one devotee, Prabhupada disciple, whose name was Gaura Govinda. И со своими двумя тетями и также с другой ученицей Прабхупады, которую звали Гаура Говинда. So Gaura Govinda Prabhu later took sannyas from Srila Prabhupada and he became famous as Sri Bhakti Kavastha Devi Maharaj. Преданный Гаура Говинда впоследствии стал известен под другим именем. But at that time his name was Gaura Govinda. Но тогда его звали Гаура Говинда. So the four of them, they went to вчетвером они отправились в Пулью, в Навадвипатхаму. Because they wanted to have the darshan of their guru's guru, their Paramahansa, Srila Gopishodasa Gautama. Потому что они хотели прийти туда, чтобы получить даршан их Парамахансу, Шрила Гопишодаса Бабаджи. So at that time, Srila Gopishodasa Gautama was doing his bhajan in a public retreat. И в то время Шрила Гаура Кишора Дас Бабаджи совершал свой бхаджан в общественном туалете. There was one old dharmashala, and outside there was a public convenience, and he went in there, and he was doing it. В то время там была дармашала, и, ну, за пределами этой дармашалы был такой публичный туалет, и вот именно там он совершал бхаджан. Why? Because if you stay in a more, let's say, a clean place, почему? Потому что если вы будете в более чистом месте, then many people will come and disturb you, otherwise we give you blessings. То столько людей будет приходить вокруг него. Если бы он был в каком-то более приличном месте, к нему бы постоянно приходили и отрывали его от бхаджана, на просьбу его, пожалуйста, Махарадж, благословите меня на жену, на мужа, на еще что-то. So one day, one sweeper lady came to come to clean the toilet. И однажды пришла одна женщина, стала подметать в туалете. И однажды и эта женщина стала просто подметать в туалете, и вдруг она увидела, о, да это же великий Шрила Гаура Кишора Дас Бабаджи. И она рассказала местным муниципальным властям. So then the local chief of police and the district magistrate and the local mayor, they all came. И тогда местный мэр, начальник полиции, магистрат, они пришли туда. And they knocked on the door of the toilet. Постучали в дверь туалета. Oh, Бабаджи Махарадж, why are you staying here? О, Бабаджи Махарадж, ну что ж вы здесь делаете? In this bad smelling place. В таком месте с дурным запахом. He said, better. Oh, I would rather be here than have to tolerate the stench of materialistic association. И Махарадж ответил, я лучше буду здесь, чем буду вдыхать вонь материалистичного общения. Асатсанга. Асатсанга. Sometimes you may think, I have some friends. They're not able to pretend to be nice. Иногда вы думаете, ну вот у меня есть друзья, они не преданы, но они очень классные. So, they said, oh, please, let us in. Они сказали, о, пожалуйста, пусть.
exhausted, but I am feeling like old and weak. I can't wait up to open. Ну, он ответил, вы знаете, я такой старенький, плохо себя чувствую, не могу подняться, дверь открыть вам. Oh, пожалуйста, ну не совершайте баден здесь, мы построим для вас квартиру. But he would not accept. Но он не принимал этого. And defeated, they had to leave. И побежденные, они были вынуждены отвалиться. So then around that time, shortly afterwards, our partner, like very young, with his two aunts and with Sri Gorgo and who came there. И буквально совсем через какое-то небольшое время наш корабль Рудев со своими двумя тетушками и Шри Гору Равинной прямо пришел, пришли туда. Постучали. Бабаджи Махарадж, пожалуйста, откройте дверь. И очень смиренно Гора Говинда Прабху сказал, мы ученики Прабхупады. И мы пришли сюда к вам по его приказу в надежде увидеть ваш даршан. And as soon as your Gopi showed us Gauri Maharaj, heard the name of our Prabhupada Bhaktisiddha Thakur, then he got up, opened the door, let the wind and shut the door. И как только Гаура Кишварадас Бабаджи услышал имя нашего Прабхупады Шрилы Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур, он тоже вскочил, открыл им дверь, пустил их и захлопнул дверь снова за ними. So then all were sitting in the toilet. Все собрались в радостном туалете. Все они слушали очень сладкую перегорку Шрилы Гаура Кишварадас Бабаджи. So Srila Gopishwara Das Gauri Maharaj saw a very beautiful, young and shining Vinoda Brahmachari. И тогда Шрила Гаура Кишвара Дас Бабаджи увидел очень прекрасного юного сияющего Винода Брахмачари. And he put his hand on his head and blessed him. И он положил свою руку ему на голову и благословил его. He said, in the future, you will have to face many difficulties. Он сказал, в будущем ты должен будешь столкнуться с многочисленными трудностями. But I am taking all these difficulties on my head. Но все эти трудности я принимаю на свою голову. So that you can just do bhajan and preach the message of Chaitanya Mahaprabhu without any mistakes. Для того, чтобы ты мог просто совершать бхаджан и проповедовать учение Шри Чайтанья Махапрабху без всяких беспокойств. So you see, I request everyone, please, to study this beautiful book, The Life History of Srila Bhakti Prajnana Keshava, written by my Gurudev. Я вас очень всех прошу, пожалуйста, изучите внимательно книгу, которую написал наш Прабху Гурудев, история биографии Шрилы Бхакти Прагьяны Кешава Госвами Махараджа. When I came to my Gurudev, когда я пришел к своему Гурудеву, at that time, the world did not know who is Srila Bhakti Prajnana Keshava. В то время никто в мире... In Bengal, I reach, but the Westerners, I didn't know. В то время только в Бенгале, где он проповедовал, люди знали о том, кто такой Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж, но западные люди не знали ничего о нем. So, my Gurudev told me, you have to learn Hindi. И тогда мой Гурудев сказал мне, ты должен выучить хинди. And he sent me to study every day from a retired professor. И он отправил меня учиться к его другу, одному профессору. Then after 3 weeks, he gave me big, there was a big manuscript. Через 3 недели он дал мне большой манускрипт. He said, I've just written this, and I want you to translate it. Я вот это написал, и я хочу, чтобы ты это перевел. So he gave me the first page. Он дал мне первую страницу. And Gurudev said, read. И Гурудев сказал, читай. So then I began to read. Я стал читать. A few sentences. Несколько предложений. Then he said, now, what does it mean? Скажи, что это значит? And to be honest, I wasn't really sure. И я, честно говоря, даже не был уверен. But I had some idea, and I said. Ну, просто у меня была какая-то догадка, и я сказал. And it was correct. И оказалось, что я угадал. Gurudev said, well done, well done, now translate the whole book. Gurudev сказал, молодец, теперь переводи всю книгу. And this book was so philosophical. Эта книга такая философская.
Afterwards, I went to Brunei to Fiji. И затем я поехал в Брунея на Фиджи. There was a one Indian teacher there, Indian person. И там. Indian English. И там был один учитель хинди, он учил хинди и английскому. Brunei said, "You should help my boy translate this." И Баран Брунея сказал, помоги моему мальчику перевести. So I gave one chapter to him. And I had one chapter and we sat down. И вот так как я дал одну главу ему, а другую взял себе, и мы сели переводить. So after an hour, I had done a few pages. Ну, через час где-то я несколько страниц закончил. Then I said, how are you doing? И я спросил, ну а как у вас дела? He said, this is too hard, I can't translate. Это слишком сложно, я не могу это переводить. Because it was very profound philosophical language and content. Потому что это был очень глубокий философский язык. Anyway, somehow by the blessing of Gurudeva, I was able to complete this. Но таким образом, по милости Гурудева, я все-таки завершил эту книгу. And all the philosophical, there were two sections, life history and philosophical part, I translated the philosophical. И там в этой книге две части, история жизни, биография и философская часть. Я переводил философскую часть. So, when I was translating this book, it was the first time to discover the glories of Srila Prabhupada and Keshe Maharaj. Different pages was everything was new. И когда я переводила эту книгу, то первый раз я узнавала личности Витежи Славы нашего Прабхупада, нашего Бхактивинода Кеши Махараджа. So now it's been translated into Russian and Spanish and all languages. Сейчас эту книгу перевели на русский и на испанский, на все языки. Read from cover to cover several times the life history of Srila Prabhupada and Keshe Maharaj. It will change your life. Я очень прошу вас всех прочитать ее от корки до корки. Это поменяет вашу жизнь. You will be able to understand the spirit of our Guru Prabhupada. И вы тогда поймете дух нашей Гуру Парамбары и их настроение. So you can see in the life of Prabhupada many problems came. Вы увидите, что в жизни Парамбарадева было так много проблем. So many legal cases. Так много законодательных каких-то дел юридических. Even some inimical persons, they framed him for a murder and he was arrested and put in prison. Даже ему подстроили какой-то заговор, обвинили его в убийстве и даже посадили в тюрьму. But whatever happened, in every situation, our Парамбарадев always became victorious. Но что бы ни случалось, в любой ситуации наш Парамбарадев из любой передряги выходил победителем. And by the end of his pastimes, in this world, he had established monks all over India, and thousands and thousands of disciples and devotees, and the biggest Navadvip Parikrama in the history of the world. И к концу своих дел он установил повсюду храмы во всей Индии, и у него было очень много тысяч учеников, и самая большая парикрама по Навадвип Парикраме в истории мира вообще. Even Srila Bhaktivinoda Thakur had kept many books and poems and manuscripts with his son, Sri Lalita Prasad. Srila Bhaktivinoda Thakur оставил очень много своих рукописей, песен со своим сыном Лалита Прасадом. And Srila Parama Gurudev went to him and requested, please give the manuscripts to me so we can publish everything. And so he published all the books of Srila Bhaktivinoda Thakur. И тогда Парама Гурудев отправился к Лалита Прасаду и сказал, о, пожалуйста, дайте нам эти рукописи, мы их все опубликуем, и таким образом они были опубликованы. So when Parama Gurudev was old, he used to weep and cry, oh, in my life many problems came, but in every situation I was victorious, only because when I was 17 years old, Srila Gopishodas Lali Maharaj put his hand upon my head and blessed me. Когда наш Парама Гурудев был уже в очень преклонном возрасте, он плакал, вспоминал, о, в моей жизни было так много трудностей, так много проблем, но я выходил победителем из любой ситуации. Это лишь потому, что когда мне было 17 лет, меня благословил Шрила Гаурангга Кишорадас Бабаджи с вами. Understand this fact. In your life, when you are young and you are serving and associating with your Vaishnavas, it is only by their blessings that life will unfold in the most beautiful transcendental way. And we become perfect in our sadhana bhajan and all services. Поймите, что когда вы молоды, когда вы общаетесь с чистыми преданными и служите им, то лишь по их милости ваша жизнь становится успешной, лишь по их милости вы можете обрести совершенство в садхана бхаджане. I realized in my own life. Я понял это в своей собственной жизни.
So Param Gurudev, he went to college. Param Gurudev across the college. But he was so anxious. Why am I wasting my life studying from these materialistic, atheistic professors? Но он испытывал такую духовную жажду, и думал, ну зачем я трачу свое время и слушаю вот этих атеистов, профессоров материалистичных. So he left everything and came and took complete shelter at the lotus feet of Srila Prabhupada in Mayapur. И тогда он все оставил и принял полное прибежище у Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура Прабхупады в Майяпуре. In those days there was Prabhupada and there were four brahmacharis. Там в то время был только Прабхупада и несколько брахмачари. And some householders were coming and going. И некоторые домохозяева тоже приходили иногда и уходили. They had only one day, they had only a few grams of rice. Иногда у них просто было несколько граммов риса. They had to go out into the jungle and just pick some wild plants and cookies. Они иногда должны были просто выходить на джунгли и там какие-то дикие растения собирать, чтобы приготовить их. So Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Thakur one day he came out from his bhajan kutira. Однажды Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур Прабхупада вышел из бхаджан кутира. And he saw the brahmacharis. They had about this much rice each and a big pile of green leaves in basket. И он увидел, что брахмачари просто кушают совсем пригоршню риса буквально и какие-то листья. He said, why are you eating like this? Он сказал, зачем же вы так питаетесь? They did not say, oh, Prabhupada, we have no rice, we have no money, we have no food. Они не ответили ему, о, Прабхупада, у нас нет риса, у нас нет денег, нет еды. They said, oh, Prabhupada, we are practicing Vairagya. Они ответили, о, Прабхупада, мы стараемся развить Вайрагию, отречение. So, it is said that the satsisya, the authentic disciple, never brings bad news in the ear of his gurudev. Говорится, что садшиши, истинный ученик, никогда не приносит духовному учителю дурные новости. Nowadays it's completely opposite. Сейчас все наоборот. I experienced with my gurudev. In the beginning of his preaching, he was distributing all very beautiful lila prakara and very beautiful siddhanta. Я был свидетелем этому в своей жизни, когда видел, как Парам Гурудев рассказывал прекрасную лилу, как удивительную сиддханту. Гурудев Гурудева. Но к нему приходили люди постоянно и жаловались, о, меня жена бьет. Мои дети марихуану курят. Всегда приходят с проблемами. Why? No culture. Почему? Потому что нет никакой культуры. What are you doing? Что вы делаете? And slowly he began to tell me basic guitars, just how to be a human being. И тогда со временем Гурудев был просто вынужден. The standard of the guitar was going down because all were coming and throwing their problems on his head. То есть сначала Гурудев давал такую удивительную, очень возвышенную, очень высокую харикатху, и постепенно, поскольку люди постоянно понижали стандарты, приходили со своими проблемами и жаловались, то просто Гурудев был вынужден давать очень базовую харикатху просто о том, даже как быть человеком. Но это не так, это неправильно. Гурудев совершает баджан, он погружен в Никунджа Севу Рада Мадави. And then, very mostly sometimes opening our eyes and talking to us. И иногда очень милостиво он выходит, он открывает глаза и разговаривает с нами. So if you speak very sweet things, then all nectar will come out. И если вы будете говорить тоже какие-то сладкие вещи, то весь нектар выйдет из него. But if you are very wicked and cruel, you will come and say, oh, please put it, I have some garbage, can I put it on your head? Но если вы очень жестокие, вы подойдете к Гурудеву и скажете, о, Гурудев, у меня тут мусор скопился, можно вам на голову это высыпать? So then, how did the nectar come out? Ну и как тогда выйдет нектар? So the tradition is that the new disciple never comes to Gurudev with any problem. First he solves the problem and comes with the news that it's solved. И таким образом традиция такова, что истинный ученик никогда не приходит к Гурудеву с проблемой. Он сначала решает эту проблему, а потом приходит к Гурудеву с хорошими новостями, что вот проблема решена. So you can see. Our Param Gurudev and his godbrothers from the early days
never complained about anything. They were only happy to be in the association of their Gurudev, such a great Vaishnava, and hear from him and so on. They were very grateful for this. Таким образом мы видим, и таким образом мы видим, что наш Парам Гурудев и его братья, несмотря на то, что у них нечего было есть, иногда им было очень сложно, они никогда не жаловались Парам Гурудеву, они всегда были счастливы и благодарны возможности служить ему, они были очень, очень благодарны. So, Srila Gopishvara Swamiji Maharaj, that same year, 1915, he passed away. И в том же самом году, в 1915-м, Шрила Гопишвара Бабаджи Махарадж, он ушел. And his samadhi was on the Navadvipa side. А его самадхи было на стороне Навадвипы. And after some time, the Ganges, you know, is always moving. Ganges slowly began to move, and there was a danger the Ganges would wash away the samadhi of Srila Gopishvara Swamiji. И течение реки Ганги очень нестабильно, оно очень изменяет течение много, и была опасность, что течение Ганги просто смоет самадхи Шрила Гопишвара Бабаджи. So, Abhinav Bihari Das Brahmachari, Param Gurudev, he was a very powerful, influential person. И наш Param Gurudev, Abhinav Bihari Das Brahmachari, он был очень влиятельным человеком, очень сильным. Though he was a Brahmachari, he used to wear white. Несмотря на то, что он был Брахмачари, он носил белые одежды. And keep his hair longer. И у него волосы были, ну, чуть подлиннее. Like a general person. Как обычный человек. And wear very nice clothes. И носил хорошую одежду. And ride everywhere on a horse. И везде на лошади ездил. Actually, he had two horses. Даже две лошади у него было. Because he was so busy, he would go here, there, one horse would become tired, and he used the other horse. На самом деле, because он was very merciful, he didn't want to spread that fear. Он был такой неутомимый, что он ездил везде, и у него было две лошади, потому что одна лошадь, когда уставала, он садился на другую лошадь. Он был очень милостив, не хотел совсем загонять лошадей. He had to cross the river, the Ganga, the Jalangi, to go to the different islands, so managing everything. Поскольку он всем управлял, ему нужно было пересекать Гангу, Джаланги, реки. And he always used to pay extra money. Он всегда платил, давал чаевые, платил чуть больше, чем была стоимость. So whenever he came to the bank of the Ganga, then all the boat men were coming, И поэтому ему никогда не приходилось ждать лодок. Как только он подъезжал на своей лошади к берегу, тут же все лодочники в очереди становились, чтобы его подвести. Он был из семьи землевладельцев Заминдара. So some land was given to the donated Prabhupada Special Tower. So the taxes from the people on that land was then going to support the construction of the temples and the service of the deities. И кто-то дал пожертвование, что Прабхупаде ему пожертвовали земли, и налоги с этих земель шли на служение для миссии Шрилы Прабхупады. So at one point, some of the persons living on that land, they had a rebellion and they were not paying the taxes. И в какой-то момент люди, которые жили на этой земле, Шрила Прабхупада, они взбунтовались, и кто-то из этих людей взбунтовался и стал отказываться платить налоги. They were our Islamic brothers. Это были наши братья мусульмане. So then, Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati, who can he depend on? Oh, we don't have to go and manage. So we tell him. И Шрила Бхактисиддханта Сарасвати такой, Прабхупада подумал, кому можно доверить эту миссию? Вот Винод Бихари, пожалуйста, иди разберись. So then he came on his horse. И тогда он приехал на лошади. With some very big, strong men. С несколькими очень сильными мужчинами. And they just went to the head of the village, took him and tied him to a tree and took out ropes. Они просто пришли к главе этой деревни, привязали его к дереву и достали кнуты. All the village came. Please, you can stop. We'll pay all the taxes. И вся деревня вышла. Пожалуйста, остановитесь, мы вам заплатим. Problem solved. Все, нет проблем. Param Gurudev was like this. Param Gurudev был вот такой. In Mayapur, the birthplace of Mahaprabhu wasn't developed yet. В Майапуре, месте рождения Чайтаньи Махапрабху, там еще не было ничего устроено. And some Muslims had made a graveyard right there by the yoga pit. И мусульмане сделали кладбище прямо там, у йога питха. So, but this has to be developed as Mahaprabhu's birthplace. Но нужно развивать это место было как место рождения Чайтаньи Махапрабху. It was a big problem. Это было очень проблематично. But Param Gurudev was so intelligent. Но Param Gurudev был очень умный. He organized a team of devotees. Он организовал команду преданных. And when the sun went
down. И когда солнце зашло, in the middle of the night, посреди ночи, они просто взяли, выкопали все могилы и в Гангу бросили. And then they bought trees, big trees, and planted them with flowers and everything. И взяли уже готовые большие деревья, посадили туда, посадили растения, устроили ставки. И сделали оградочку. And in the morning, when everyone woke up, no one recognized the place. Утром, когда все проснулись, никто не мог узнать это место. So some of the local persons, they went to complain to the police. Ah, then what happened to our graveyard? Местные люди пошли пожаловаться в полицию. А что с нашим кладбищем-то случилось? And the police came to what you talk about. These trees are so big. Полиция сказала. Establish harder. Да вы о чем говорите? Посмотрите, деревья какие большие. Какое кладбище. So, in this way, Paramahansa was so bold in the service of his spiritual master, fulfilling the heart's desire of his guru. Таким образом, наш Парамгурудев был очень смелым и отважным в исполнении желаний своего духовного учителя, желаний его сердца. So when Srila Bhukshana Bhakti Maharaj Samadhi was about to be washed away by the Ganga. То есть, когда вот-вот только Самадхи и Шрила Гаура Кишора Дас Бабаджи могло размыть Гангой, наш Парамгурудев со своими спутниками отправился сюда. And in a great feat of engineering, managed to move the entire Samadhi and Srila Bhukshana Bhakti Maharaj from the Navadvip downside and put him in the re-established the Samadhi in Mayapur, in Brajpatanam, in the very place where Prabhupada Bhakti Sarasvati Thakur had done his prayers for 10 years, chanting 192 rounds every day. И тогда Парамгурудев отправился на это место со своими спутниками. Они просто совершили инженерный подвиг. Они просто передвинули все целиком Самадхи со стороны Навадвипы на сторону Майпура, Враджпатанам, именно в то место, где Шрила Бхактивиданта Сарасвати совершал своего брата, воспевал святые имена. So when Prabhupada Bhakti Sarasvati Thakur saw that he moved the whole Samadhi of his Gurudev to that place which was so dear to him, Prabhupada was И когда Шрила Бхактивиданта Сарасвати Тхакур увидел, что его ученик просто все самадхи целиком и полностью перенес в то место, которое ему так дорого, он просто был ошеломлен радостью. Prabhupada Bhakti Sarasvati Thakur, he used to send the brahmacharis out for begging. Шрила Бхактивиданта Сарасвати Тхакур отправлял своих брахмачари просить милостыню. And he gave him a tin with a small hole in the top, only big enough for a few paisa. И он давал им такую емкость, ну, как копилку с очень маленьким отверстием, куда можно было вместить только несколько пайс. And he used to send them to Calcutta, in the marketplaces, on the trains and trams, here and there, begging. Он посылал их просить милостыню в Калькутту, на рынке, в разные общественные места. Why? Почему? Not for money. Не для денег. It was only an excuse to meet people and to speak. Это был лишь предлог для того, чтобы они могли встречаться с людьми и проповедовать послание Шри Чайтаньи Махапрабху. They would check again, please give donation for the Gaudiya Math. What is the Gaudiya Math? Они говорили, о, пожалуйста, дайте пожертвование на Gaudiya Math. А что такое Gaudiya Math? It is the mission established by our Gurudev, Srila Prabhupada, Bhakti Sarasvati Thakur, to spread the praying arms and kirtan of Shri Chaitanya Mahaprabhu. In this way they would initiate the conversation. О, это миссия, которую организовал наш Гурудев Шрила Бхактивиданта Сарасвати Тхакур для того, чтобы распространять Премнам Санкиртан. So, таким образом люди узнавали об этом. Our Param Gurudev used to go out very early in the morning. Наш Парам Гурудев очень рано утром уходил. And he was collecting in Calcutta. И он собирал пожертвования в Калькутте. So one time it was summer, it was very hot. И однажды летом было очень жарко. And after serving for many hours, it was midday, and our Param Gurudev became tired, and he in the town, in the city, there was one big tree by the side of the road, and he lay down under the shade of the tree and he put his collection can behind his head and he was just making a little noise. И однажды, когда очень много часов наш Param Gurudev вот так вот собирал пожертвования, он очень устал, было очень жарко. После полудня он прилег отдохнуть, было дерево у дороги, и он просто лег под этим деревом, положил себе под голову копилку so, и прилег. Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur was very revolutionary. А Прабхупада Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур был революционером.
sannyasi. Though he was a sannyasi, he used to wear very good English overalls. Несмотря на то, что он был саньяси, он носил очень хорошего качества английский костюм пальто. And shoes with spats, you know? Like, you know, spats? They used to wear the aftermarket courses with more spats on the top of the shoes. И он носил обувь очень такую аристократическую со шпорами. And not only that, but he would go around Calcutta in a motor vehicle. Более того, он даже в машине ездил по Калькутте. So in those days, a car was like a private jet. In India, only for very, very wealthy and influential persons used the car. Но в те времена в Индии иметь машину это было подобно тому, как сейчас иметь частный самолет. Это было только доступно очень немногим людям. I know one old devotee in Mathura. He said when he was a boy, he saw for the first time in Mathura a car. He thought it was like a UFO, spaceship. Один старый преданный в Мадуре сказал, что однажды, когда он впервые увидел машину, он подумал, что это просто космический корабль, инопланетяне какие-то. And Prabhupada, he said, being in the renounce order, or he would drive here and there to meet with the very wealthy persons, influential persons, and even the British, the ruling dignitaries of the British Empire. И несмотря на то, что Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур был саньяси очень отвлеченным, он ездил на машине, разъезжал повсюду для того, чтобы встречаться с очень высокопоставленными людьми, чиновниками и даже с британцами. So it just so happened that when Vinod Vihari Das Brahmachari was sleeping under a tree, one day Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur came back riding by in his car. И однажды так случилось, что в тот самый день, когда Винод Бихари отдыхал под деревом, Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур проезжал мимо в своей машине. And he saw Vinod Bihari Das Brahmachari. И он увидел Винода Бихари Дас Брахмачари, как он там лежит. And tears came in the eyes of Srila Prabhupada. И на его глазах выступили слезы. He was thinking, he himself is like a prince from a very wealthy family. Он подумал, этот молодой человек, он сам как принц из очень богатой семьи. But for me, he has left everything. His family, his mother, his education. Но для меня он оставил все. And he's begging in the street for me. Для меня он оставил все, свою семью, свое богатство, свое образование, свою мать. И он для меня просит милостыни на улице. So yasya prasadam bhagavat prasadam, yasya prasadam nagati putoki. By the mercy of Guru, one attains the mercy of Krishna. По милости Гуру мы можем получить милость Кришны. We have to work very hard, making a complete self-sacrifice of our whole life in the service of our Guru. And when Gurudev sees this, then his heart melts, then yasya prasadam bhagavat prasadam. Krishna's mercy comes to us. This is how we attain the siddhi, perfection of our spiritual life. Нам нужно работать очень тяжело и усердно и отдать свою жизнь на служение Гуру. И тогда, когда он это увидит, его сердце растает, и он даст нам милость. Этим путем достигается совершенство. So, Vinod Bihari would come back to the mat very late at night. Vinod Bihari возвращался в мат очень поздно. Even though Srila Bhaktisiddhanta Thakur had taken rest. И даже несмотря на то, что Шрила Бхактисиддханта Сарасвати уже отдыхал, и тогда у его двери стояли другие ученики, охраняли покой Шрила Бхактисиддханта Сарасвати. Но когда Винод Бихари Брахмачари пришел поздно, then he would come to Prabhupada's room. Он пришел к Прабхупаде. And sometimes he would say, oh, no, they don't disturb Prabhupada, come back. И иногда другие ученики говорили, о, пожалуйста, Прабхупада, отдыхай, не беспокой, он все равно и сам Шрила Прабхупада открывал дверь, пускал его и закрывал дверь. They were very, very close, very intimate. Они были очень близки друг к другу. Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur always used to treat his disciples with so much respect. Prabhupada Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur с очень большим уважением относился к своим ученикам. If he addressed them, you, he would say, ah, very respectful, ah. Он, когда он говорил, кому-то он обращался на вы. But with Vinod Brahmachari, he used to. А с Vinod Brahmachari он говорил ты. Diminutive. Ну, такое это, не такое уважительное форма. And he used to call, hey, Gurka. И он говорил, эй, Гурка. You idiot, come here. Ты глупыш, иди сюда. So in the great pattern, in the city of love, then the disrespect is more respect. Мы знаем, что прямо патана в городе любви не уважение, это большее уважение. So how close they were. То есть посмотрите, как.
как близки они были. When our Prabhupada of this Dasa Thakur became unmanifest from this world. Когда наш Прабхупада Бхактисиддханта Сарасвати Такур ушел из этого мира, he was in Calcutta. Он был в Калькутте. And the devotees wanted to do his samadhi. И преданные хотели сделать ему самадхи. There. Там. Prabhupada said no at once, and he arranged to bring Srila Prabhupada to that place where he did his bhajan and had the pastime of becoming siddha. And he put Srila Prabhupada in his samadhi. Но наш Парам Гурудев тут же сказал нет. Next to his Gurudev, Srila Prabhupada. И организовал самадхи Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура в том месте, где он совершал баджан, где он обрел совершенство. И это было рядом с самадхи его Гурудева Шрилы Гаурикишвара Дасабхакти. And when our Param Gurudev used to go to the samadhi of his guru, he was so overwhelmed with separation, he could not even say the word Prabhupada, only Prabhu, and his voice would become true. И когда наш Парам Гурудев посещал самадхи своего гуру, он даже не мог сказать Прабхупада, он был так погружен, охвачен глубокими эмоциями, что он просто мог говорить Прабху, и его голос дальше просто and не мог. Then only by his hand he used to indicate to my Gurudev, you should continue. And then what was in the heart of Srila Bhakti Prajnani Keshava Maharaj, he would transfer into the heart of my Gurudev, and Gurudev would speak that with all the glory of Srila Prabhupada. И тогда Парам Гурудев Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж давал знак Гурудеву Гурудеву Шрили Нарайане Махараджу, чтобы тот продолжал из своего сердца, он вдохновлял его, передавал ему все, что нужно было сказать. So, Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Махарадж, he used to come to the samadhi of Srila Prabhupada, his Gurudev, and weep. Srila Bhakti Prajnana Keshava Goswami Maharaj приходил на самадхи своего Гурудева и плакал. He said, oh, I am a completely fallen and materialistic person. Он говорил, о, я полностью падший материалист. But you have kindly accepted me as a dust at your lotus feet. Но ты милостиво принял меня как пылинку на твоих лотосных стопах. Sri Chaitanya Mahaprabhu is the most merciful incarnation of the Supreme Lord. Sri Chaitanya Mahaprabhu самая милостивая инкарнация Верховного Господа. And Nityananda Prabhu is more merciful. А Нитинанда Прабху еще более милостивый. And our Acharyas Rupa Goswami and others undoubtedly they are most merciful. И несомненно наши Ачарьи Шрила Рупа Госвами они еще более милостивые. But they all came to this world and they left. Но они все пришли. And I was still here completely ignorant. Но они все пришли в этот мир и ушли, а я все еще был здесь в полном невежестве. Они не дали мне никакой милости. Only it was my Gurudev, Srila Prabhupada, who came mercifully and put me by the choti, by the sikra, and pulled me out of the darkness and suffering of material existence. Только мой Гурудев милостиво пришел ко мне и схватил меня за шику и вытянул меня из тьмы материального. И заставил меня вкусить нектар служения его лотосным стопам. Парам Гурудев был очень глубоким философом. И также он был очень рассеянным. В своем письме в том, что он писал, он давал потрясающую философию и также удивительную расу. Мой Гурудев сказал, когда он пришел в мат, тогда, в то время еще, когда только Гурудев Гурудева пришел, еще Мангаларати не была написана Парам Гурудевом. So when he composed this, и когда он ее написал, he gave it to our Gurudev when he was very young. So look at this, tell me what you see. И тогда Парам Гурудев дал Гурудеву посмотреть этот текст Мангаларати и сказал, ну, so что ты думаешь? So и Гурудев сказал, о, я был еще очень молод и ничего не понял. Только я знал какие-то песни Шрилы Бхактивинода Такура. И я тогда подумал, песни Бхактивинода Такура, они достаточно
classical education. Which is quite long. И тогда, когда Парам Гурудев спросил Гурудева, ну что ты об этом думаешь, он сказал, ну она длинная. Later by the mercy of his Gurudev, then he realized, oh, all the Nishant Lila, the early morning conscious pastimes of Radha Krishna be expressed in a covered way in this Bhagavatamrita Sutta. И потом, по милости Парам Гурудева, Гурудев понял, что вся Нишанта Лила, все лилы Радхи Кришны очень-очень тонко в таком сокрытом виде отображены в этой Мангаларате. When Aparam Gurudev was a brahmachari, he was managing the main mart in Navadvipa and all the other matas. Когда Парам Гурудев был брахмачари, он управлял главным матхом в Навадвипе и другими матами. So one day he was sitting on a chair with his feet on a table and just with his eyes closed and shaking his toes. Однажды он вот так вот сидел на стуле и положил ноги на стол и просто там пальчиками шевелил. So then one person came, was a lawyer named Ramananda. И туда пришел один юрист по имени Рамананда. He was a new person just starting to come to the mat. Он был новеньким, он только начинал приходить в мат. Perhaps you may know him. Later he became famous by the name Srila Bhakti Raksha Srila Devaswami. So this young lawyer, he came, and he saw this brahmachari sitting on a chair in white cloth and with long hair. Completely changed. И настроение Шриланандавасудевы Прабху полностью изменилось. And
because he was in charge of many of the publications and different devotees are writing different articles. Later he told, oh, if you want to learn about writing and poetry, would you go to, you know, Brahmacharya, learn from him? Заведовал публикациями и под его руководством различные преданные писали статьи, то он потом отправлял их к Парамбару Деву с какими-то вопросами, чтобы он говорит, если вы хотите научиться поэзии чему-то, вот идите к Парамбару Деву, вот Брахмачарья. So when my Gurudev first came to the mat, then he used to, our Parambara Gurudev sent him out preaching. Когда? And maybe collecting the rice and dal. Когда Гурудев впервые пришел к Парам Гурудеву, он часто, Парам Гурудев часто поручал ему собирать рис, какие-то пожертвования, чтобы кормить преданных на Тарике. И Гурудев, когда Гурудева путешествовал в такой, ну, парикер, группе парикрамы, которую вел Нарисимха Махарадж. Они путешествовали какое-то время, а потом они вернулись в Мат. So then the Shiva Maharaj came to Param Gurudev. И тогда Нарисимха Махарадж пришел к Парам Гурудеву. And Param Gurudev said, oh, how was the Prachara and Bhiksha? И Парам Гурудев спросил, как был Прачара и Бхикша? So then everything went very well, and we have collected 250 rupees. And he gave the money to Param Gurudev. И он ответил, что все прошло очень хорошо, мы собрали 250 рупий и дал их Парам Гурудеву. So then Param Gurudev и было 225 рупий. И он спросил, а где оставшиеся 25 рупий? Дайте мне. Тогда Нарисимха Махарадж. Он был очень расстроен. Ну, мы опять на следующей неделе поедем проповедовать, нам нужны деньги. И Парам Гурудев сказал, нет, ты все равно принеси. So then the Shiva Maharaj left, he went to his room, he got the last 25 rupees and he came and he threw it down. И Нарисимха Махарадж тогда вернулся, но не очень довольно порылся в комнате, достал эти деньги и вот так вот дал Парам Гурудеву. So then Парам Гурудев took the rupees and put it in his pocket. Парам Гурудев положил его к себе в карман. Потом, снова взял это с кармана и дал обратно. И Нарисимха Махарадж был очень удивлен. Он сказал, зачем вы это сделали? Если вы так хотели дать их мне, зачем вы их взяли? So then he said, you have collected this money. И тогда Парам Гурудев ответил, вы собрали эти деньги от такого количества материалистов. So the ordinary Namakavasis, the general devotees living in the mat, they don't have the power to digest the karma which is in the money of the materialistic persons. Обычные преданные, которые живут в матхе, просто не имеют такой силы, чтобы переварить карму вот всех этих людей, которые они передают деньги. Они не могут их по-настоящему использовать должным образом в служении Кришне. И он дал пример Шрилы Рагхунатха Даса Госвами. Шрила Рагхунатха Даса Госвами получал некоторые деньги от своего отца. Он использовал эти деньги на служении вайшнавов и Шри Чайтаньи Махапрабху. Но через некоторое время он перестал это делать. И тогда Махапрабху спросил Сварупа Дамодара Госвами, о, Рагхунатха нас больше не приглашает на прасад, почему? He said, oh, he considered that he is the father of a very materialistic person and to receive money from him, then some contamination will be there. И Сварупа Дамодара ответил, о, Рагхунатха Дас Госвами посчитал, что деньги, что его отец очень материалистичен, и поэтому, если он будет принимать от него деньги, то будет небольшое заражение. И Чайтанья Махапрабху был очень доволен. Он сказал, он прав. Вишайера, Вишайера,
If one accepts the money or wealth from a materialistic person, then the mind becomes malign, contaminated. Если кто-то принимает деньги или какие-то средства от материалистичных людей, то он становится заражен. И когда ваш ум заражен таким образом, он не может памятовать о Кришне. Люди думают, ну, любой может сидеть и думать о Кришне, но нет, загрязненным умом это невозможно. Чита должна быть шутта, чистой. Тогда может появиться смарана. По силе самой Бхакти Деви, а не нашими собственными усилиями. Благодаря могуществу Нама Прабху. If only one paisa, that means 100 crore rupee, which is given for the service of the Krishna, is taken for one's own sense gratification, then it will ruin one's spiritual life. И он Парам Гуру Дев сказал, что даже если одну пайсу, которая предназначена для служения миссии Шивтани Махапрабху, кто-то использует для наслаждения чувств, то это все просто испортит. Тогда Нарисимха Махарадж очень смиренно предложил поклон. Нарисимха Махарадж поклонился и сказал, я читал об этом в Чайтанья Чаритамрите, но до сегодняшнего дня я не принимал это всерьез. Я очень благодарен вам за то, что вы сохранили нас от яда, который заключается в этих деньгах. Однажды Парам Гурудев и наш Гурудев путешествовали. И тогда был очень сильный ливень и даже поток. Очень много деревень было просто размыто наводнением. Но все равно, даже в это время Парам Гурудев и Гурудев очень радостно так путешествовали с парикрамой, проповедовали послание Шри Чайтанья Махапрабху и просили пожертвования на развитие миссии. И был один тогда политик Джоти Бабу. Он заведовал коммунистической партией Бенгала. Много лет Бенгал был коммунистическим, но в то время это была оппозиционная партия. И он хотел для того, чтобы привлекать население, привлекать голоса людей, он тоже отправлял каких-то людей, чтобы они помогали в деревне. То есть это было на самом деле не для людей, не для того, чтобы им помочь, а чтобы голосали. But anyway, Jyoti Babu was going with his party of welfare workers from village to village. So Jyoti Babu was coming this way, and Param Gurudev was coming this way through the flooded fields. И вот так случилось, что вдоль этих лотосных полей с одной стороны шел Парам Гурудев со своей парикрамой с Гурудевом, а с другой стороны Jyoti Babu со своими благотворителями. Jyoti Babu was smoking cigarette. Jyoti Babu курил сигарету. And he saw Param Gurudev. So what are you doing here? Have you come to help the villagers? И он увидел Парам Гурудева, его парикраму, и сказал, а вы что здесь делаете? Вы что, помогаете жителям справиться с последствиями наводнения? Парам Гурудева said, we have come to preach the message of love for Krishna that was taught by Sri Chaitanya Mahaprabhu. И Парам Гурудев ответил, мы пришли, чтобы проповедовать любовь к Кришне, как это было донесено до нас с миссией Шри Чайтанья Махапрабху. И просите милости на нашу парикраму на воды под камень. Jyoti Babu said, what? Jyoti Babu сказал, что? This, why you begging? This is occupation of cowards. Это вообще, как вы бросите милостыню? Это вообще занятие для трусов. And not only that, these people, many of them have lost everything, and you're coming to beg from them. You should be doing good karmas to help them. И более того, вот эти люди сейчас все потеряли, а вы у них еще и денег просите. Вам надо, наоборот, нужно им помочь.
unless their attention is turned to the service of Sri Krishna, they will suffer lifetime after lifetime. Если их внимание не повернется к служению Кришне, они будут страдать жизнь за жизнью. And after millions of births, when the end of the destruction of the universe is coming, then there is pride, then there's actually a flood. И вот тогда, через много-много-много жизней, когда наступит время разрушиться Вселенной, тогда наступит пролай, вот это будет потом. So we have come to save the jivas from this flood. И поэтому вот мы пришли спасти джив от того потопа настоящего. That is actual flood that you must be saved from. Вот это истинный потоп, от которого нужно спастись. He said, I don't believe in God. Он сказал, я не верю в Бога. Work is our God. Karma is our God. Карма, работа, вот наш Бог. Bhakti Gurudev said, there are many persons who have more faith in karma than you in the past. Param Gurudev сказал, что в прошлом было много людей, у которых было больше веры в карму, чем у тебя. Like Hiranyakashipu. Как Hiranyakashipu. Like Kamsa Maharaj. Kamsa Maharaj. Like Duryodhana. Как Duryodhana. And also in more recent times, Alexander the Great. И недавно Александр Македонский. And Hitler and Lenin. Гитлер, Ленин. They all tried to make the world a better place. Они все старались сделать мир лучшим местом. Why karma? С помощью кармы. But what was the result? What happened to them? Но в чем был результат их работы? So who are you? И кто ты такой? The day will come when you won't even have a chance to repent. Наступит день, когда у тебя даже не будет шанса раскаяться. And then that Jyoti Babu, he was speechless. И тогда этот Джоти Бабу не смог ответить. Он дрожал, он потерял дар речи. So Gurudev was a young devotee and he was seeing how Param Gurudev was so powerful in his preaching. He could make anyone silent. И Гурудев тогда был очень молод, но он увидел, насколько могущественным и влиятельным был Param Gurudev, как он мог любого закрыть за пояс. So Namo Vishnu Padaya Acharya Singh Mutmirei. In the Pranam Mantra, Gurudev said, И вот так вот Сахарнама Мантра, Бхакти Прагьяна Вечхова Дасара Махараджа, когда ты писал Ачарья Сингха Рагхунатха, то есть когда он проповедовал, он подобен льву. И все боялись. Oh, we're running out of time now. We just started. Мы только начали, но уже время. So, we'll speak some more stories about Param Gurudev this evening and tomorrow. And now 9 o'clock has come. So we'll go to the temple room and Param Gurudev's pictures there. Try to serve your Gurudev like you.